Добрый день! С вами агентство недвижимости Итака и я специалист по недвижимости Инна Демичук. Сегодня мы вам представляем ЖК «Нью-Питер», который находится в поселке Новоселье, Ломоносовский район, Ленинградская область. До метро проспект Ветеранов примерно 20-30 минут транспортом. Этот комплекс строился компанией «Строительный трест» из кирпича, поэтому дома очень теплые. Застройщик предусмотрел все удобства для своих жителей. Есть сад, школа, магазины, велосипедные дорожки. В домах есть колясочные и внутренний закрытый двор. Сегодня мы познакомимся с однокомнатной квартирой 34,9 метров квадратных. В квартире совмещенный санузел, теплый пол с подогревом, на стенах красивый дорогой кафель, есть место под стиральную машину, хорошая сантехника, большая ванная. Далее из коридора мы попадаем в комнату. Комната правильной квадратной формы, 11 метров квадратных. Сделан ремонт, натяжные потолки со встроенными светильниками. На полу постелен ламинат. Можно разместить как большой вместительный шкаф, так и диван с детской кроваткой или что-либо еще по вашему усмотрению. С комнаты мы попадаем на балкон застекленный, откуда можем наблюдать детскую площадку в закрытом внутреннем дворе. Вдалеке можем наблюдать школу. Рядом с комнатой находится кухня-гостиная. Здесь также сделан ремонт. На полу постелен ламинат. Во всей квартире установлены стеклопакеты. Здесь мы видим небольшое зонирование. Встроенная кухня под заказ. Зона для приема пищи и зона для отдыха. Можно посидеть на диванчике и посмотреть телевизор. Все кабеля внутри стены. Сама кухня хоть небольшая, но очень вместительная. Она остается в подарок приобретателю. Здесь также натянуты потолки и встроенные светильники. Сама квартира очень-очень теплая и уютная. Все три помещения связывает коридор, в котором также натянуты потолки со встроенными светильниками и постелен теплый пол. Все соседи хорошие и спокойные, поэтому вы смело можете оставлять свой инвентарь в тамбуре. Если вас заинтересовало данное предложение или у вас есть что продать, звоните, с удовольствием помогу и отвечу на все вопросы. 8 911 003 08 99.